Всем привет, с вами Мистер ТП, и сегодня со мной Мистер Роксер. ну и наш Антошка, только он сейчас пошел за мороженкой. Давай, на нож! Да нам главное я пока пришел, вы уже без меня начали? Давно начали, нет? Нет. А, вы еще... Блин, ребята, как лагает. Кого подлечить, говори. Мне не особо надо. Сзади. О, дайте мне поубивать, а. Черт! Помоги! Дай руку. Видишь? Блин, ребята, это не похоже на нашу вчерашнюю игру. Так, подними-ка меня, Плизя. Постой, постой! Я ж тебе... Меня убили. Крушитель! Ублюдки. Сейчас, чувак, я тебя постараюсь возродить. А, нет, не успею, меня тоже. Меня не убили. Подними меня. Спасибо, имбецилы. Ну, прости меня тоже, это меня... Спасибо, Меня имбецилы. уронили, как вина. Он Так. меня вовремя не поднял, чтоб я тебя... Я его... Дай! На, скотина. На, скотина. У меня только третье убийство, ублюдок. У меня 17. Скотина! Дай помощь. Давай подлечу, тебе надо? Все, ладно, ребят, давайте держаться вместе. Ты меня простишь, нет? Прощу. Реально не хотел, чувак. Пойдемте. Ща, дайте, это мой, ублюдок. Ладно, это он его убил. Да, я слез. Скотина слезть не давала. Скотина твоя мама. А? Шутки Чё про ты мамку, сказал? дизлайк, отписка, плохой комментарий. Вот тебе сейчас реально будет плохой комментарий, хрен ты. Я тебя даже не буду лечить. Беги. После таких-то комментариев. Ты ж его убей сначала, блин. Давай! Что не понял, где своих, где нет, я уже не разбираюсь. Откуда мочит, а? Вот это. Штанов твоих. Так, зарезал, да? Я гранаты нахуй. Снайперская точка, ублюдок. Кого Ай. перевязать? Фу. Били! Как Бегу. всегда. Прикрой меня, скотина! Ничего я нового. Вот это да. Спасибо. Фух. Погнали в самолет, погнали. Патронов дайте. Стой, дай я тебя подлечу, блин. Патронов Это еще дайте. первая миссия. Спасибо. У меня уже 8000. Нифига у тебя этот глушек есть? Да, полный гаситель. Ну-ка мне на прицел поставить. Ребята, О, у меня меня прицел. 11 киллов только. У кого, у меня? 27. У меня, у тебя 13. И все равно я тебя еще плюс спас. Ну да. Один раз. Спас. Один раз меня просрал. Один раз из-за меня, ладно, просрал. Или из-за него так и не разобрались. А что я? Вы меня кинули и А ты побежали меня вовремя не туда. поднял. Вы меня знаешь, кинули. Знаешь, почему ты просрал? Блядь, сверху. Вы Знаешь, меня почему ты просто нафиг просрал кинули. первый раз? Потому что ты пошел Все, ладно, давайте вперед меньше паровоза, блин. разборок. Вот как я сейчас попер, ты так же пошел. Сверху. Домой. Понятно, Вообще-то что- я тебе на Садимся. 90% помог. Девочки, Поехали, садитесь. ребята, поехали. Я с этой стороны. Ушел, Лаванга, мое место все время. Тебе сзади лечить надо, идиот. Да, давай сзади, стреливайся, мы будем спереди стрелять. Нет, пусть сзади нас тупо сидит и лечит. Ага, хрен вам. Я тебя лечить не буду за такие слова, что ты? Ну не лечи, говно. Говно все время не лечит никого. Скотина, ты хоть У меня был 4 убил? знака есть. Надо тебе что-нибудь плохое Я сказать. косоглазый, ребята. Ну, У меня точнее, 4 стрелять не знака. умею. Не волнуйся, я из пистолета хэдшот сделал, так что ничего страшного. Красава. Чувак, у меня 4 знака есть. Я не пугаюсь.
Блин, когда плывешь, у снайперка вот так вот прямо отлетает. Почему Именно я когда за в воде. открываю, а? Она- Я на когда в задней- воде снайперка гасит влево. Мой Я снайпер. заметил. 20 убийств. у него. Кстати, чувак, за такой... ты сколько... Андрей, ты сколько играешь в Warframe? Я не помню уже. Долго, короче. У него звание капец какое. Воу. О! Перевернул. Ребят, мне сейчас понадобятся патроны. А, мне пока нет. Я еще 21 патрон есть. Кому лечебка надо? Кому? Не, у меня терпимо. Я тоже. Блин. Я сейчас сдохну, ребята. Сейчас бегу к тебе. Где ты? На меня снайпер наводится. Вот Я лечу, спасибо. чувак. О, лол, вышка. А, давай я тебя тоже полечу, так что. Это мой стрелок. Ребят, пока неплохо держимся. Ну да. Вчера мы вообще хреново бомбили. Угу. Сейчас мы хоть как-то еще. Ближние стрелки мои, я их хреначу. Тихо. Откуда? Вон на вышке. Хреначьте. Это для снайпера. Еще один. Убил. На мосту слейте. Сзади снайпер сидел. Мы его проехали уже. Насрать. Ребята, стреливайте сзади мост. Ребят, моя снайперка убивает с 2 пуль. Меня прикрывай, я ж всех лечу, блин, хожу. Снайпер сзади! Я знаю. Блин, О, боец, я тебя спас. вау. Слушай, Антошка, подлечи. Че тебе надо? Говори, что тебе надо? Подлечи, быстрее. сказал. А, сейчас бегу. Бегу. Сниму бойца. Сука. Сука, да давай же. Я зря. Нет его. Спасибо. Егор, 3-й раз вдыхаешь. Что ты хочешь? Слушай, Я потому что я на меня только О, снайперы сейчас наводятся. Джиггернаут, Вы знаете, я как приманка сижу. Ну ты потому что сам снайпер, потому на тебя снайпер Да, наводится. на меня вон. Нет, на меня тоже У наводится. меня очень простреливаемая позиция, да. Если просто Да. буду сидеть за коробкой и никого не стрелять, я посмотрю, как ты хорошо справишься. Давай. Я тебя Ну вообще-то да, блин. несколько раз спасал от смерти. Чувак, даже не говори, что я не стреляю ни в кого. Ты не ссы, у меня 4 знака есть. И что? И Которые что, ты не будешь использовать. И от этого Почему? хорошо. Потому хорошо. что... Ближние мои. Снайпер, блин, что снайпера не сняли? Потому что лодка плывет и плывет. И у меня, короче, У меня тоже во время плавания, когда мы плывем, снайперка отводится влево с прицела. У меня тоже. Тихо, блин. Ща. О, разгон. И сейчас мы за... Ого! Вот это да. Самое интересное. Подлечить кого? Не А, не надо. надо. Терпимо. Подлечил, терпимо. Тихо. Не, мы реально нормально держимся. Я мед сзади. Вот. Куда ты попер вперед, пора. Сейчас ты высунешься. Я знаю, что ты высунешься. Особенно мед с ближней позиции вообще хорошо хреначит. О, в огне, он там сгорел сам. Потому что у меня дробовик, он мощный сблизи, но беспомощный. Ну, вдали издалека. он вообще беспомощный. Но он беспомощный издалека. ХП мало снимает вдалеке. Подлечить, бегите ко мне. О, спасибо за патрон. Тебя подлечить? Нет. О, Пойдем. СПС за патроны. Ах ты. Воу. По мне снайпер откуда-то вообще это мочил. А вон они. Не снайпера. Есть. Тут 58 уже наиграл. Давайте он верхнего. Я пытаюсь, 59. лодка. О, я тебя снова спас, Андрей. Спасибо. Не за что. У меня 61 убийство.
Мать вашу, это что Сколько у тебя? было? А, 61 у тебя. У меня 33. У меня. 34. А? 34. Я 35 вообще. Да, 35 уже. Что-то такая музыка играет, как будто мы уже доиграли, Вообще не правда? важно, на ПВЕ деньги делятся на всех одинаково. Да. День. Так PvE что вообще это просто говно. не важно, сколько у кого килов. Самое крутое это PvP. Ну да, конечно. Да. Да, Вот я наверное, тебя ну, снова спас, Андрей. Да блин, ну я отворачиваюсь потому что патронов у меня нет. Ну да, ну Ой, да. ранил Ну одного-то. да. Ну я тебя спасаю как-то все равно. Я тебя как тоже бот. спасаю, чувак. Ой, Не, ты я сказать можешь. его спас уже 3 или 4 раза. Прикрывайте же Да. меня. Вообще-то я всех спасаю, если чё. Все, Ну что выходим. стоим, булки греем. Сейчас мы их Да положим. стоим, я не понял. Я на пролом. А, Егор, а мы пока тут отстреляем, а он направо. Твою же дивизию. Погай, давай, иди. Вы без меда как без рук. Давайте, подними его. Подними его, я прикрою. Спасибо. Ну ты подними хоть. Я поднял. Всё, вижу только. Да. Сверху, сверху. На скотина. Ой, дайте патроны. Опа. СПС. Опа, на. Стоп. Стой, пожалуйста. На, скотина. А! Ну давайте снайпера, я вас Слил. получу пока. Где вы? Ну кто там на меня идет? Там щитоносец. Ребят, убивайте щитоносцев, я снайперов снимаю. Давайте, Я снимайте. щитоносец. Я на себя его принял. Спасибо, можешь не говорить. А за что мне А спасибо? вот этих верхних нельзя было снять, да? Я лежал Я вообще-то вообще. снимаю, у меня... Я не могу всех сразу. Давайте, все, Я вертолет. всех остальных Заходим. раскидал сюда. Давайте, шабулки греем, вертолет. Наркоман. Да, мы первые. Батл Блэк, вот угодит вертолет, да? Стой, дай я тебя Да блин, гранату не вовремя Это кинул. я кинул. Капец, у меня новое достижение. Тигр какой-то. У меня тоже какое-то новое там достижение. Какое? Сейчас скажу. У меня Мясник, у меня Я мясник. даже у меня морожка даже чуть-чуть растаяла, пока я с А у вами меня играл. мясник. М. О, еще одну миссию пройдем. О, 228 монет. У меня новое звание. Андрей, посмотри, сколько барбаксов. О, вау. Вау, просто лол. Нас затравил Warface. 69 убийств, 36 голова. Ну, если он 13 тысяч. Помощь команде 800. По 228, чувак, каждому. Слушай, я мед, и ты меня смог обойти на 6 только. По сути, ты должен меня был обойти на хотя бы На на 10. 6 чего? На 6 чего? Зафигнись. Шагов. О, все, мы тут просрем. Да, я же говорил. 2 короны. Да. Черный Ну, экран еще одну. смерти.